Привет, ребята! Мы с мамой печем пирог. И вы на канале Марго-Фрукт, кстати. Тут и Марго-Фрукт. Шоколадная Марго. Просто я переименовала канал. Вот. И мы сейчас готовим такой рассыпчатый пирог. Вот я даже 2 ложками мешаю. Извините, что залезла рукой в кадр. Так. Вон мама готовит там что-то, посуду моет. Так. Давно у меня просто видео на канале не было. Вот я решила для вас заснять. Так. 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 Его нужно именно вот так вот, смотрите. И оп. Мам, потом обязательно это видео посмотри. На ютубе. Так. Знаешь же, какой мой канал? Да. Шоколадная Марго. Ну вот что-то получается. Смотрите, мы туда маргарин добавили, вот целый кусок. Потом 3 стакана муки. Сейчас я покажу, каких стаканов. Вот. Маргарин 300 грамм. Да, маргарин 300 грамм. Вот. И полстакана вот такого вот сахара. Сколько грамм? 130. Вот, 130. Ребят, я забыла. Мы же еще туда добавили ваниль. Ваниль. Вот. А еще и соду с уксусом, оказывается. Вот так вот. В общем, печем пирог. Я вам покажу следующий кадр, когда мы будем туда что-то добавлять еще. Ну, в общем, увидимся в следующем кадре. Народная масса. А ну-ка, остановись, я сфоткаю. Все, давай. Ты меня тоже фотографируешь? Нет, я вот это вот сказала. Я хочу сфотографировать, как мы печем. Ну, сейчас, когда я положу на противень, сфотографирую это, снимешь, потом еще понимаешь. Ну, мы по кадрам будем снимать, ребят. У меня есть такое приложение, и там я это все соединю в целое видео. Вы спросите, почему я не мешаю? Потому что я не хочу испачкаться. Мне еще потом уроки делать. Вот. Грязными руками уроки делать сложно. Да? Так, все мы перемешали. Тесто у нас такое кстати, однородное. А ну-ка, расскажи про свою красную штучку на Ну, руке. да не надо, зачем? Ну, в общем, это Ну, как не знаю. оберег. Да. Так, соединяем. А ну-ка, покажи мне. Противень смазали маслом и высыпаем половину Стой, замри. нашего теста. Все, давай. Вы говорите? Да. Высыпаем половину теста и разравниваем Вот, его видите? аккуратненько. Половина. Да. Ты моя половина. Половина теста разравниваем. Есть такая песня «Половина». Мгм. Мало половин есть, ты моя половина. Да, Я под чуть-чуть нее еще в лайке добавим. снималась. Кстати, в лайке я Марго Киса. В ТикТоке меня нет. В ТикТок фигня, я считаю. Да? Ну Так, ты же вот вообще не знаешь, разровняли. что это такое. Мгм. Разровняли. Теперь берем. Мы не знаем, что это такое. У нас есть смородина Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое. Вот, видите? Да. Вот, видите, это джем из смородины. джем. Ну, варенье, в общем, одним словом. Нет, варенье когда варят. А это не варенье, его протирали. Давай мы сначала из той банки, где уже немного, Ну да. а потом уже возьмем другую. Так. Из этой все. Ребят, я сегодня оператор. Ну, как всегда. Вот, ребят, мы тут разложили все. Вот это вот все варенье. Так.
Сейчас я немножко наклоню. Он у меня на селфи-палке. Мне на Новый год подарили. Все. Видите? Вот, ребят, мы пока тут делаем. Все сделали. Вон размазали все. Мама, что ты делаешь? Яблоко буду натирать. Да, вот я захотела яблоко натереть. Вон. Так, берем яблоко. Вот, берем яблоко, натираем. Обычное яблоко. Вот. Ну, я не знаю, какой сорт, поэтому Я тоже. это нужно у папы. Какой-то зимний. Он тоже не знаю. Мы же покупали. Там же разных сортов. Есть Семеренко, есть Гольден, есть разные. Но это не Семеренко и не Гольден. Те, наверное, уже съели. А это осталось другой сорт какой-то. Да, вот я покажу сейчас, что у нас получается. Яблоко там натертое. Я на селфи-палке. Так, теперь разравниваем. Лучше всего, конечно, рукой удобнее. Я. Так. Попробуем. Нормально? Немножко, я думаю, да. Сейчас я посыплю немножко сахаром. Потому что джем такой сладко-кислый, яблочко тоже такое кисловатое. Поэтому я думаю, что надо Сахаром. чуть-чуть посыпать сахаром. Вон. Еще. Так, берем сахарницу. Сахарница. Вот такая у нас. Немножко, чтобы он не был же приторным. Да. Я сейчас сниму камеру с селфи-палки. Ой, вот все. Все, я думаю, хватит на яблоко немножко. Теперь все, снимаешь ты? Да. Теперь берем вторую часть теста. Знаешь, почему? Знаете, почему мама переспрашивает? Потому что у нас в прошлый раз, вот мы 2 видео снимали, и у нас не получилось ничего. А почему не получилось? Ну, не получилось. Что мы выложить. тогда пекли? Оно Что не ты пекли, сохранилось в альбом. Я его выложить не смогла. в YouTube. Выпечка у нас получилась, просто у тебя не получилось снять. Да, выложить точнее. А что мы готовили? Я уже не помню. Торт и А, точно, какой-то новый на рецепт. Новый год. Нет, это Трюфельный было после. какой-то. Трюфельный. Э, На вот это вот- Рождество или... Не, на какой-то Рождество мы праздник не готовили. Все, готово. Теперь ставим в духовку, в разогретую. Я ее включила заранее. Мы еще про елку, как мы ее наряжали, снимали. Все, поставили. Мам, пожалуйста, задом не смотри в камеру. Так а что ты снимаешь, когда Я повернулась? духовку снимаю. Ну ты даешь. Так, Протираем. вытираем стол. Селфи-палка у меня лежит. А, я ее должна отключить. Поэтому раз. Пока мама моет посуду, я Так, ставлю мы на это селфи-палку. время 7 часов. Все, пусть стоит минут 30. Ну, полчасика. Да. А ты в это время пока будешь делать уроки. Ага. Правильно? Все. Да. Я немножко сниму, ну, как я их буду делать, и выложу отдельное видео. А сейчас увидимся в следующем кадре. Раз, два, три. Подожди. Вот сколько он в духовке был? Мы уже вытащили пирог. Ну, у Вы нас он был в поняли. духовке что-то много. Минут 50. Не знаю. А я тебе говорила тогда. Что? Ну, давай уже Как-то я еще не быстрее. приспособлюсь к этой духовке. Да, у Долго нас сидеть. новая. У нас же новая. Ну, Духовка. да, духовка. Поэтому... Мы старую поменяли на новую, вот такую. Правда, мы еще разбираемся. Так, так, мама пока всё. вот это вот режет. Смотрите, вот с этими цифрами еще. Они неправильно показывают. Так, тебе нужно положить пирог на блюдечко? Конечно, продегустируем. Чай? Так, ну давай. Только он Давай. горячий, должен остынуть. Поняла? Пока его не трогай. Я выложу, пусть остывает. Ага. Так, смотрим. Вот он пропекся. Видите? Тихо. Показывай. Можно было Вот, даже видите, чуть-чуть какой румяный. положить. Начинки много. Да, не знаю, будет сильно сладкий, может. Интересно. Может, надо было немножко меньше. Все, пусть остывает. Подожди, я ложку дам.
Сейчас я... Горячий очень. Вика, Подождите, пока на потолок посмотрите. пробовать будешь когда? Да, вот мой пирог. Вот так вот отодвину. Ну, еще Его не можно нужно. убирать? Отставлять пирог? Нет, подожди. Сказала? Я еще не показала. Пирог. Ну, плохо. А, господи. Я же тебе сказала, горячо. Ну, а как мне руку еще просунуть? Давай я его покажу. И вот пирог получился у нас с начинкой смородиновой. Ага, такой горячий. Ну так я же духовке живой. Пусть остывает. Главное, чтобы сейчас телефон не упал. Вика, ты можешь аккуратно? Ну так сделай не так. Ну что ты? Вот. Держи сама и показывай. А так пирог не Тебе видно. чай надо наливать? Ну да. Ну вот. Что-то как-то размыто. Сейчас я тут камеру настрою. Ну вот, в общем, мой пирог.